Итак, всем привет! Сегодня снова с вами на канале Обо всем на свете я. И мы с вами поговорим о том, как же все-таки в зимнее время в походе развести по простому способу костер. Ну что ж, поехали. Для начала нужно решить, какой же костер больше всего подойдет нашим условиям. В зимнее время, холодное время. Это тот костер, который больше содержит тепла. Точнее, он сохраняет тепло дольше всего. Больше всего подойдет колодец, шалаш и таежный. Ну, по таежному сразу понятно, что он для северных холодных мест. Сейчас я объясню правила безопасности. Костры нельзя разводить во хвойном молодняке, возле пшеничного поля, а еще на траве и влажном мхе. Трава, мох, это все может загореться быстро и перейти в большое пламя, которое будет потушить уже практически невозможно, а только с помощью спасателей. Ну что ж, сейчас мы рассмотрим, как же сделать нам колодец, такой вот костер. Вернемся и посмотрим его сооружение. Вот какой он. Ну, для этого понадобится, для его основы понадобится 6 бревнышек. Вы это можете уже видеть по картинке. Водка, туалетная бумага и обыкновенная, на которой рисуют. И еще древесный уголь. Он очень хорошо горит и более долговечный. Костер вы можете потушить перед тем, как ложиться, либо он может сам потухнуть. Ну что ж, приступим. Я вам объясню, как же готовить такой интересный, замечательный костер. Итак, 2 полена кладут на угли параллельно, на некотором расстоянии друг от друга, поперек них и еще 2 и так далее. Уже сами понимаете, что внутри он хорошо сохраняет тепло, и воздух попадает к костру, чтобы он еще больше разгорался. Внутрь добавляем уголь, древесный уголь, засыпаем туда уголь, наливаем водку и немножечко туалетной бумаги, чтобы обеспечить хорошее разгорание. Подожгем несколько раз. И когда он полностью разгорится, можно ставить котел для еды. Внутри, конечно, не обязательно, но можно составить такое сооружение, чтобы больше поступило тепла и сохранялось внутри. Теперь приступим к приготовлению нашей еды, а точнее к приготовлению того, в чем будет наша еда. Берем либо котелок, обычный котел, железный, либо если у вас нет котелка, можно, в крайнем случае, взять железное небольшое ведро. Так, можно создать любую конструкцию того, как наш котелок или ведро будет подвешиваться над костром. Вот такие бывают подвески. Но лучше всего, смотря как вы вешаете и на что вешаете. Если у вас стоят 2 палки параллельно, и сверху на них еще одна, лучше взять вот такой под номером 2. Или под номером 3. Лучше всего это, конечно, 2 и 3. Если у вас 2 дерева параллельно, и между ними костер, и протянута веревка, лучше взять под номером 1, под номером 2 и 3. 3 это вот очень хорошо. А еще под номером 4. Это будут очень хорошие сооружения. Далее
вы увидите, каким способом по-разному можно сооружать костер, чтобы над ним был котелок. Первое, это потребуется достаточно много усилий, чтобы подвести камень и наклонить ветку. Либо можно воткнуть эластичную палку. Второй, это у нас это когда под рукой есть несколько одинаковых палок. Ну, это тоже сложный, довольно сложный процесс, так как нужно рассчитывать, насколько и как приподнимать эту палку. Ну, они тут все похожи. Третий способ, ну, у нас тоже не такой простой и обыкновенный. Тут понадобится очень сильное равновесие. И он очень долгий, этот вид разжигания приготовки еды. Вот самый, на мое ощущение, простой, это самый заключительный, пятый способ. Он достаточно легок и прост. Понадобится 3 одинакового размера палки и, конечно же, крючок и веревка. Четвертый тоже ничего, но тут дело в закреплениях. Можно, конечно же, сделать одну палку и на конце раздваивалась, чтобы она. Так будет легче. Ну, нам больше всего в зимнюю пору могут подойти эти заключительные два. То есть этот и вот этот. Они легкие и достаточно надежные. Ну что, в конце концов у нас получится замечательная уха или какая-нибудь похлебка, борщ или даже суп и так далее. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Я буду очень благодарна вам за такую поддержку. Если я наберу хотя бы штук 20 лайков, я отправлю видео вам, как мой туристический поход не в отдаленное место, а просто так. Показать, как сказать, опыт. Конечно, я же не опытный путешественник, не часто я путешествовала, а просто ради интереса познавать многие совершенства. До следующей недели. До скорой встречи.